Ну и вот, друзья, новые четыре машины, замечательные. Паджерик и Бегемот идут в иностранный легион. Бегемот, часть 2, наша любовь. Теперь он со шноркелем даже у нас. Резина здесь вообще чумовая. Здоровый кабанило такой. Э -э, кунг у него замечательный. Бегемот у нас в этот раз продуманный. Прям вот Бегемот-Бегемот. Э -э, медицинская машина. Четыре места. То есть сразу четырех можно возить. Здесь... Отопитель автономный, то есть даже если двигло не работает, в кузове все равно всегда будет тепло. Здесь у нас ступеньки были, то есть поднимать можно все. Машина совершенно замечательная. Вот эти два идут в иностранный легион. И два Хелукса, Хилукса, Хайлюкса пойдут в разведку, в какое подразделение вам не скажем. Одна дроноводом, другая для борьбы с дронами. Так что давайте, друзья, все как обычно. Реквизиты внизу, присоединяйтесь. Слава Украине! А мы сейчас поедем кататься. Під мою шкіру, там сілене пожуравлі, там ще не вигадали віру і море повне кораблі, там ріки Та, дики, і повно. побачу вас сегодня Давай давай чому руки твої лезуть Якщо захочеш поплату Бо я від тебе не тверези Та все одно до тебе йду Я yeah! можу твого Я останавливаюсь Все, что хотела. Я видаю лишь эту твою ж мать. Тоби мои сердце, мою душу, мою жизнь. Мою ж Під мою шкіру там ціле небо журавлі, там ще не вигадали віру, море повне кораблі, там ріки тихи, повноводні

просто чума. Ну что, друзья мои, вы сами все видели. Машина чумовая. Прет как не в себя по песку. Песка там по ступицу точно было. И по болоту тоже. На все эти горки влезла. Может и не с первого раза, но влезла все-таки. Шнурки вон у нас еще есть. В общем, давайте продолжаем. Все как всегда, это пойдет на фронт. Чумовая машина. Реквизиты внизу. Слава Украине! Кто?